Востоке нас опять решило порадовать солнцем. Показывает прогноз погоды, это ненадолго. А пока мы двигаемся на Эскудосе. Корона стоит в боксе, чинится. Будем кататься на джипе, на карабасе, все как положено. Раздражало меня шуршание, когда автомобиль в движении. Ну, короче, что-то я полез и решил заодно узнать про шуршание. И оказалось, что у меня порвался пыльник привода. Вот сейчас его здесь меняю. Собственно, вот кусочки, вот мои руки. Сейчас его поменяю на новый, и будет все огонь, потому что там уже оказался песок. Вот так по поводу шуршания не понял, и болтается немного ступица. Возможно, это либо шаровая, но шаровая вроде как нормальная, либо это уже ступичный подшипник. Сейчас скину суппорт и попробую крутануть уже колесо без суппорта и посмотрим, будет такое шуршание или нет. Собственно, здесь то же самое. Я недавно менял и пыльник привода, и привод, и ступичный подшипник менял, но все равно тоже какое-то шуршание. То есть тоже буду производить и здесь. Скину колесо, суппорт, одену колесо обратно и попробую уже на заведенную включить передачу и крутануть. И посмотрим, если будет шуршание, то придется, скорее всего, уже две ступицы поменяю тогда, если дело в них. Раскошелюсь немного и, думаю, избавлюсь уже от этих неприятных звуков. А, собственно, почему вообще автомобиль сюда загнал во время езды при торможении и нажатии на педаль акселератора были стуки металлические. Ну, не мог понять, что это. И в итоге оказалось, что раскрутился немного привод. Ну, гайка привода раскрутилась, он немножко был в движении. Ну, люфт, собственно. Ну, короче, как обычно, полез проверить, и в итоге сейчас поменяю половину агрегата в автомобиле. Ну, глянем, что из этого выйдет. Итак, что мы имеем? Ступица поменена, моя уже была разбита, там подшипники уже болтались, хотя недавно их менял. Поставил ступицу от короны, не от короны, а от Карины ST150. Но она подошла с небольшими болгарскими изменениями. В принципе, все нормально, завал, все тот же, все здорово. Поменял проставки, купил полторашечные уже со шпильками, заменил такие, которые идут у меня 2 по 0,8, из-за них было небольшое биение, меня это раздражало. В общем, решил такую поставить, не знаю, что из этого получится, но должно быть получше. Но вылезла другая проблема. То есть вот такая. Чашка на месте, амортизатор не на месте. Короче, оторвало чашку от резинки. Ну или крепление чашки к амортизатору. Короче, одной проблемой меньше, одной проблемой больше. Не знаю сейчас, что буду делать, посмотрю. Может быть, какая-нибудь дешевая чашка будет от родной короны, то поставлю ее взамен этой. Нахуй надо. Снял амортизатор передний правый, у которого чашка оторвалась. Собственно, вот новая. Канулевая. Огонь. Рубасик стоит. А вот она старая. Вот такие вот у нас тут дела. То есть столько вот у нас оторвало. Ну, сейчас заменим, и думаю, будет все здорово. Так, ну все, чашка стала как родная. Автомобиль уже собрал. Сейчас схождение попробую немного выставить. Я думаю, все будет замечательно. Уже во время езды проверим, как себя ведет автомобиль. Правда, еще с той стороны надо будет заехать куда-нибудь, да, поменять сайлентблок на нижнем рычаге. А то люфт идет где-то в миллиметр. Из-за этого биение тоже имеет место быть. Поменяли мы чашку амортизатора, поменяли ступицу, поставили проставки. Вроде все огонь, все закручено.
Сегодня будем проводить тест-драйв, как оно будет себя вести на дороге. Лежим на низах, там будет баллончик губу подкрасить. Собственно, все по красоте. Вот такие дела. Не знаю, может быть еще схождение отрегулирую, но это не точно. Нахуй надо.